Что я купила для собаки под влиянием ТикТока и мое честное мнение об этих средствах. Я купила попробовать вот такой вот нейтрализатор запахов, он прям стал очень популярным, поэтому я решила его протестить. Я до этого пользовалась другими брендами нейтрализаторов, и на самом деле вообще никакого эффекта я от них не видела, и поэтому вот от этого средства тоже не ожидала никакого вообще результата. Но я была очень приятно удивлена, когда он показал реально свою эффективность. Запах действительно пропал, хотя я даже не мыла полы, просто попшикала. Если что, я говорю про запах мочи, который очень сложно убрать. Поэтому я советую всем, у кого есть собачки или те, кто готовится только к появлению щенку, обязательно купить вот такой нейтрализатор. Это новая формула, вот она работает прям намного эффективнее, чем обычно. Артикул оставляю, сохраняйте.